Всем доброго здравия! И я продолжаю свое путешествие по рунам. Сегодня у нас руна Ветер. Руна Ветер – это восхождение, вдохновение, устремление духа к знаниям. Сакральное значение руны – это магическая сила, направленная к цели, то есть к обретению собственного алтаря камня. Руна Ветер является архетипом божественного мага, работающего над собой, оттачивающего свое мастерство и обретающего истинную мудрость и сокровенные знания. Руна Ветер может показывать любую сторону или аспект человеческой жизни. На событийном плане руна обозначает закономерность, которая проявляется в случайных на первый взгляд событиях. На эмоциональном – это творческий прорыв и момент вдохновения. В предсказательных практиках ветер указывает на целеустремленность, намерение и процесс реализации чего-либо, какой путь, по которому человек к нем идет. Важно, каким конкретно будет итог этого процесса. При выпадении руны ветер человеку даются большие возможности, но при этом с этой руны нужно быть предельно аккуратным. Ее мощь и сила может повернуться и против вас. В следующем ролике я расскажу о руне Берегиня.